Дорогие друзья, приглашаю вас связать нежнейшее ленточное кружево. Великолепно оно будет смотреться, если вы сделаете отделку, ну, допустим, изделие в брюкском кружеве. Да? Также можно сделать буквально любое изделие, можно просто из столбиков или каким-то простым узором. И можно сделать вставку, кокетку, можно отделочку сделать, манжет. Нежнейшее. Вяжется очень просто. В уроке я даю схемку, выполненную в моей студии. Вы можете воспользоваться, если умеете читать схемы. Если нет, шаг за шагом полностью повторяйте за мной, и у вас все получится. Спасибо, что смотрите меня. Обязательно пишите в комментариях, где вы использовали это кружево. Для работы я использую крючок номер 2. Пряжа у меня 100% мерсеризированный хлопок, 169 метров в 50 граммах. Цвет вы подбираете самостоятельно. Начинаем выполнение нашей ленты с 12 воздушных петель. И считаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Я выполнила цепочку из 12 воздушных петель. Далее очень внимательно. Я выполняю арочку из 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. Выполняю накид на крючок. И смотрите. 1, 2, 3, 4, 5. Ввожу крючок в 6-ю петлю от крючка. И выполняю столбик с накидом. Вот таким образом. Далее я выполняю еще 3 столбика с накидом. Всего у меня должно получиться 4 столбика с накидом. Столбик я выполняю в воздушную петелечку, то есть каждую по одному столбику. Вот таким образом. Выполнили. Далее у меня будет арочка из 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. Выполнили. Накид на крючок. В самой цепочке я пропускаю 1, 2, 3, 4 воздушные. И в 5-ю ввожу крючок и выполняю столбик с накидом. Провязываю вот таким образом. 1, 2. Дальше мы делаем 4 столбика с накидом всего. 3 и 4-й столбик, видите. Вот так. Все. Наш с вами первый ряд готов. Очень простой. И мы можем приступить к выполнению второго ряда. Второй ряд мы начинаем с арочки с 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. Выполнили. И теперь работу разворачиваем вот таким образом. Накид на крючок. Я ввожу крючок в вершинку первого столбика. И выполняю столбик с накидом. И далее в каждую вершинку по одному столбику. Опять же у меня получается 4 столбика с накидом. Вот таким образом. Не спешим. Аккуратненько. Красиво получилось. Далее под арочку я буду выполнять столбик без накида, и перед этим я провязываю арку из 3. Далее под арочку столбик без накида. И вновь 1, 2, 3 накид. И теперь я провязываю в каждую вершинку. Все очень просто. 1, 2, 3 и 4. Я выполнила второй ряд моей ленты и могу приступить к выполнению третьего ряда. И я приступаю к выполнению третьего ряда моей ленты. 1, 2, 3, 4, 5. Выполнила арочку из 5 воздушных петель. Работу разворачиваю, накид на крючок
И выполняю 4 столбика с накидом. Здесь будет все всегда постоянно. Мы с вами будем всегда провязывать по 4 столбика. Выполнили. Далее арочка из 5 воздушных петель, выполняем ее. 1, 2, 3, 4, 5. Накид на крючок, и я ввожу крючок и выполняю опять же 4 столбика с накидом. 1, 2, 3 и 4. Выполнили. Продолжаю выполнять ряд. И теперь смотрите, я буду провязывать под арочку столбики с накидом. Всего я их буду провязывать 5, и между ними 1 воздушная. Беру поудобнее, выполняю воздушная и считаю. Первый столбик с накидом, воздушная, второй столбик с накидом, воздушная, третий столбик с накидом, воздушная, четвертый, воздушная и 5. Обязательно себя проверьте. Всего у нас должно получиться 5 столбиков с одним накидом. Выполнили все верно. И смотрите, этот ряд мы завершаем. Я выполняю накид на крючок и ввожу крючок вот в мою самую первую петелечку. Видите, она у меня даже растянута, я еще ее не подтягивала. И выполняю столбик с накидом. Это у меня будет только в первом сегменте моей ленты. Далее этого приема не будет, то есть этого столбика. Я выполнила третий ряд моего узора, моей ленты, и могу приступить к выполнению 4-го ряда. Для этого я выполняю 5 воздушных петель арки. 1, 2, 3, 4, 5. И работу разворачиваю. Накид на крючок, и теперь смотрите над каждым столбиком очень внимательно, чтобы не пропустить вот именно вот эту первую вершинку. Я ввожу крючок и выполняю столбик с накидом. Далее я выполняю 2 воздушные, накид и столбик с накидом над следующим столбиком. Арочка из 2 воздушных и столбик с накидом над следующим столбиком. 2 воздушные и столбик над следующим. 2 воздушные и столбик над следующим столбиком. Видите, да? И теперь я выполняю еще 2 воздушные, накид, и перехожу к выполнению столбиков над моими столбиками. И считаю. 1, 2, 3 и 4. Далее арочка из 3 воздушных. 1, 2, 3. Столбик без накида. Арочка из 3 воздушных и 4 столбика с накидом. Тут у нас все остается неизменно. Достаточно просто. И выполнили 4 столбика. Вот таким образом. Мы с вами завершили выполнение нашего 4-го ряда. Я могу приступить к выполнению 5-го ряда. Начинаю выполнение 5-го ряда опять же с арочки. 1, 2, 3, 4, 5.
И работу разворачиваю. Арочка из 5 у меня воздушных, накид на крючок, 4 столбика. Раз, два, три и 4. Выполнили. Далее у меня арочка из 5. Раз, два, три, 4, 5. И вновь 4 столбика. Ну, то есть повторяется, да, видите, узор у нас постоянно здесь будет в центре ленты. Раз, два, три и 4. Выполнили. Далее, смотрите, здесь мы под арочку из 2 воздушных будем провязывать 3 столбика с накидом. Раз, два, три. И еще один столбик в вершинку. Вот таким образом. Далее опять под арочку 3. Раз, два, три. И в вершинку 1. Так мы будем с вами выполнять под каждую арку из наших 5. Смотрите, раз, два, три, 4, 5. Очень внимательно. Эта арочка у нас остается свободной. Вот таким образом я провяжу вместе с вами и считаем. Я просто немножко быстрее буду провязывать. 2, 3. Вы можете остановиться или вязать вместе со мной уже в своем темпе. То есть тут уже выбирайте, как вам удобно. И остается у меня одна арка. Раз, очень внимательно, два, три. И смотрите, еще один столбик, вот вершинку столбика. Очень внимательно, не пропускайте. Я выполнила. Это у меня был 5-й ряд. Вот такая красота у меня получается. Нежнейшее полотно, очень приятно вязать из 100% хлопка мерсеризированного. И мы продолжаем и выполняем 6-й ряд. 6-й ряд, у нас всего раппорт в высоту 6 рядов. Единственное, в первом сегменте у нас есть столбики, которые дальше не повторяются. Я покажу присоединение последующих сегментов. Мы сейчас с вами все подробно рассмотрим. Ну, раппорт в высоту у нас вообще 6 рядов будет. И я продолжаю и выполняю 6-й ряд. Я выполняю арочку из 5 воздушных. Далее работу разворачиваю, ввожу крючок в вершинку и выполняю столбик с накидом. Далее я буду выполнять арочки из 2 воздушных, накид, пропускаю 2 вершинки, в следующую ввожу крючок. Ой, я прошу прощения, мы забыли с вами над нашим столбиком выполнить пико из 3 воздушных. Смотрите, 2 воздушные мы сделали. Я выполняю еще одну воздушную, третью. Теперь ввожу крючок вот таким образом. Пико всегда придает такую, знаете, ажурность, что ли, полотну и завершенность. Пико из 3 воздушных готово над столбиком с накидом. Далее у нас арочка из 2 воздушных, накид. Я пропускаю 2 вершинки. И над каждым столбиком я выполняю пико из 3 воздушных. Не забывайте. 3. Ввожу крючок вот таким образом и соединительное. Пико готово. И продолжаю. Раз, два. И выполняю дальше. Раз, два, три. И пико.
Далее раз, два, пропускаю в следующую. То есть мы всегда пропускаем 2 вершинку, в третью провязываем столбик с накидом, и столбик с накидом у нас с вами с пико. И пико. Все я провязываю вместе с вами. Я опять же подчеркиваю, если я быстро провязываю, вы останавливаете и вяжете в своем темпе. Прокручивайте, просматривайте, возвращаетесь, все как вам удобно. Вот смотрите, вот такая красота у нас получается. И я продолжаю. Раз, два. И теперь раз, два. Ввожу крючок. Столбик с накидом. Раз, два, три. И раз, два. Пропускаем 2 вершинки, в следующую я ввожу крючок. И смотрите, я выполняю столбик с накидом с пико последний. Обязательно себя проверяю, пересчитываю и проверяю себя по пико. У меня должно получиться 7 пико. Считаем. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Я выполнила все верно. Далее я выполняю одну воздушную. Я теперь пропускаю одну, видите, вершинку, и в следующую ввожу крючок, и над своими 4 столбиками выполняю 4 столбика. То есть вот по узору, как и было. Раз, два, три, 4. Далее у меня будет раз, два, три арочка, столбик без накида. Раз, два, три. И теперь 4 столбика. Раз, два, три и 4. Выполнили. И смотрите, вот такая красота у нас получается. Первый сегмент наш готов. Он у нас дальше будет повторяться частично. Повторюсь, раппорт высоту у нас 6 рядов. Мы выполнили с вами 6 рядов. И далее мы приступим к выполнению раппорта высоту. То есть будем выполнять 7-й ряд. Это первый ряд раппорта высоту. И прежде чем продолжить, смотрите, я хочу что вам показать. Вот мы с вами выполнили 6 наших рядов. И смотрите, дальше я буду выполнять еще 6 рядов, раппорт высоту. Ряды практически повторяются, видите, да, по внешнему виду. Единственное, на что нам особое внимание нужно обратить, на присоединение сегментов уже друг к другу. То есть вот первый сегмент наш готов, а далее идет присоединение сегментов. Они одинаковые все. И мы с вами обращаем особое внимание на присоединение сегмента последующего к предыдущему. Ничего сложного, мы с вами все внимательно, аккуратненько рассмотрим. У нас с вами вот такая нежность и красота получится. Приступаем к выполнению 7-го ряда. Это первый ряд раппорта в высоту. Арочка из 5 воздушных. Раз, два, три, 4, 5. Я работу разворачиваю. И 4 столбика с накидом. Здесь все как обычно. Раз. Вершинку провязываем каждого столбика предыдущего ряда. Вот таким образом. Выполнили 4 столбика. Далее у меня будет арочка из 5 воздушных петель. Раз, два, три, 4, 5. Выполнили. Накид на крючок и опять 4 столбика. Раз, два,
3 и 4. Наш с вами 7-й ряд готов. Мы можем приступить к выполнению 8-го ряда. 8-й ряд тоже у нас повторяется, ничего сложного. То есть 1, 2, 3, 4, 5. Арочка из 5. Работу разворачиваем. Накид. Я ввожу крючок в вершинку и 4 столбика. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. И напоминаю, что это у нас 8-й ряд. Это 2-й ряд раппорта в высоту. 1, 2, 3 и 4 столбика. Все достаточно просто. 1, 2, 3 и 4. И смотрим, что у нас получилось. Я приступаю к выполнению 9-го ряда. Это 3-й ряд раппорта в высоту. Начинаем мы его опять же выполнять с арочки. 1, 2, 3, 4, 5 из 5 воздушных. Развернули. И теперь накид на крючок. Я ввожу крючок в вершинку и выполняю 1, 2, 3 и 4 столбика с накидом. Арочка дальше у меня идет из 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5 накид и 4 столбика. 1, 2, 3 и 4. Выполнили. Далее я выполняю так же, как и здесь, все столбики. У нас с вами 5 столбиков. Воздушная и столбик. Считаем. 1, воздушная и столбик. 2, воздушная и столбик. 3, воздушная и столбик. 4 и воздушная и столбик. 5. Наш с вами ряд готов. Напомню, это 9-й ряд или 3-й ряд раппорта в высоту. Следующий ряд у нас будет 10-й. И здесь вот очень внимательно смотрите, начинаем мы выполнение этого ряда с 2 воздушных петель. И очень внимательно я пропускаю одно пико и в следующее пико ввожу крючок. Прямо в серединочку вводите. И выполняю столбик без накида. Далее 2 воздушные. И работу разворачиваю. И далее продолжаю выполнять все точно так же, как и в моем первом сегменте. То есть в вершинку столбика выполняю столбик с накидом. И далее 2 воздушные и столбик с накидом в вершинку. 2 воздушные, столбик с накидом. Все очень просто. То есть все абсолютно так же повторяется. Над каждым столбиком по столбику и арочки из 2 воздушных. 2 воздушные и далее продолжаем. 4, 1, 2. Я немножко побыстрее буду вязать. 3, 4. Опять же вы вяжите в своем темпе. Здесь уже все понятно. 3 воздушные, столбик без накида и 3 воздушные. И выполняем 4 столбика с одним накидом.
Вот таким образом. Наш с вами ряд завершен. И видите, да, вот мы с вами уже закрепились за предыдущий сегмент. Мы приступаем к выполнению 11 ряда нашего сегмента. И обращаю ваше внимание, это 5-й ряд раппорта в высоту. Что мы делаем? Арочка из 5 воздушных у нас. Раз, два, три, 4, 5. Работу разворачиваем и 4 столбика. Раз, два, 3, 4. Выполнили. Далее арочка из 5 воздушных. Раз, два, 3, 4, 5. Выполнили. Накид. 4 столбика. Раз, два, 3 и 4. Выполнили. И теперь опять же, вот смотрите, все как мы делали в этом сегменте с вами. Мы выполняем под арочку 3 столбика и в вершинку 1 столбик. Так мы с вами вяжем над всеми нашими арками. Последняя арочка у нас остается нетронутая. Ну все, то есть все как здесь, видите. То есть мы с вами вот раз, два, 3, 4, 5 арочек заполняем. Я начну выполнять, вы продолжите самостоятельно. Раз, два, 3 столбика и вершинку. Продолжайте самостоятельно и завершу я ряд вместе с вами. Я завершила выполнение 11 ряда. Напоминаю, это 5-й ряд раппорта в высоту. Не забываем, вот смотрите, провязывать столбик с накидом, вершинку столбика. Вот таким образом у меня все получилось, видите, столбики красиво, аккуратненько. И теперь я приступлю к выполнению 12 ряда. Это 6-й, последний ряд раппорта в высоту. Что мы делаем? Я начинаю выполнение ряда с 2 воздушных и ввожу крючок в пико. Вот следующее пико, видите, после заполненного. И провязываю точно так же прямо в серединку столбик без накида. Далее 2 воздушные и работу разворачиваю. И теперь буду выполнять точно так же, как и в первом сегменте, свой ряд с пико. То есть я выполняю накид на крючок и в самую первую вершинку я ввожу крючок и выполняю столбик с накидом. И не забываем пико из 3 воздушных. Далее 2 воздушные, накид, я пропускаю 2 вершинки, в 3-ю ввожу крючок и столбик с накидом с пико. И так я выполняю, напоминаю, пока у меня не будет 7 пико. То есть помните, да, мы себя проверяли. 7 столбиков с пико. И смотрите, я выполнила 7 пико, мы себя проверили. То есть 7 столбиков с пико. Далее я выполнила 1 воздушную, и мы завершаем наш ряд. Накид, я пропускаю 1 вершинку и выполняю 4 столбика с накидом ровно. То есть все как и ранее, здесь ничего сложного. Мы с вами завершаем выполнение нашего раппорта в высоту. 4 столбика, видите. Далее 1, 2, 3 арочка, столбик без накида. 1, 2, 3 арочка и теперь 4 столбика осталось связать. 1, 2, 3 и 4.
Напоминаю, я выполнила 12 рядов нашей ленты. Раппорт в высоту у нас 6 рядов, и мы закончили с вами выполнение 6-го ряда раппорта в высоту. Видите, вот такая красота у нас получается. Нежнейший узор, великолепно смотрится. Дорогие друзья, сегодня мы с вами научились выполнять вот такое ленточное кружево. Смотрите, здесь я выполнила один сегмент и второй. Второй сегмент у нас будет постоянно с вами повторяться, а большое длинное ленточное кружево заранее я выполнила уже в другом цвете. Нежнейшее получается ленточное кружево. Вы можете украсить буквально любое изделие. Можете низ украсить, можете вставочку сделать, кокетку. Великолепно будет смотреться это кружево, если его совместите с брюкским кружевом. То есть ленту можно сделать, она похожа на ленту брюкского кружева, и у вас получится просто потрясающее изделие. Давайте я переверну. Нежнейшее, смотрится красиво, да, это может быть манжетик, это может быть низ изделия, покрывало, скатерть, ну буквально любое изделие, и достаточно просто вяжется. Не забывайте, что в уроке я выполнила схемку. Если вы продвинутая рукодельница, то можете воспользоваться схемкой, очень удобно, подсматривая в уроке какие-то уже непосредственно выполнение, точнее каких-то уже приемов.